Так, следующее. Креветочки. Так, Да мы любим. Пахнет не очень. так. Дальше. О, крышечку. Почему мясо вместе с картошкой перемешать? Потому что я так делаю. Даже она так делает. Ты можешь не есть, она так делает. О, Марина тупорылая. Почему мясо с картошкой замариновала? Что за тупой вопрос? А как она должна была быть замаринована? Отдельно, что ли? Первый раз такое слышу. Сыр. а зачем посоченный? Что такое сочили? Ага, что такое? А что потерли? Ага, потерли. Для салата. Чтобы время не Хорошо. терять, Марин. Молодцы. Ты в недрах Орешки вижу. холодильничка. А почему в холодильнике? Чтобы там не называлась моль.